Разрешите? Что такое? Ну что? Ну что? Нет, в чем дело, гражданин? Не волнуйтесь. Да что такое? Я не бандит. Ну что это? Ну, помочь я могу помочь, нет? Неужели это ты? Да, кажется, я. Елена Сергеевна, милая, я вас сразу узнал. Главное, вижу знакомая фигура, Савойская. Совсем не изменились. Встретились. Елена Сергеевна. Да. А ведь мы с вами виделись в последний-то раз. Сейчас вспомню, в каком году. В каком году же это было? Это было в 1900... Точно. В 1900... Страшно подумать, в каком году? Мне комнату новую дали. Да? В двухкомнатной квартире. Просто рай. Привет. Ну? Ты что ли, Сергеем, ты будешь? Сергеевой два звонка. На! А мне плевать. Я ведь могу звякнуть и два раза. Ну, а мою конурку видела? Мою конурёнку ты видела, я без спрашиваю? Видела. Ну вот. Ну, а с Нюркой, с моей сожительницей, женой, значит, разговор хотя имела? Да. Имела. Текс. Мне метры нужны, понимаешь? Метры. Метры, будь они неладные, метры мне нужны. А зачем мне метры нужны? Почему они мне нужны, а? Соображаешь, нет? Понимаешь, семья, брат Сергеевна, растет. Прям не по дням, по часам растет. Витька-то мой, младший мой, а? Ой, малый, ему седьмой пошел. О, я предложу, умница. Игрун. А ему место надо, чтобы казаки-разбойники? Надо. Он же на прошлой неделе что затеял? Он запуск спутника на Марс затеял. Сам себе на голову кастрюлю из-под щей напилил. Это у него космонавтский шлем. Давай вокруг себя палить. Знаешь, а? Чуть весь дом не спалил. Но, понимаешь, ему простор. Простор нужен. Понимаешь, у него развернуться негде. Малышу моему. Вот, а у вас? А, здесь я. А у вас? А у вас? А здесь я. А. Вышел в коридор. Жги, что хочешь. Ну? Зачем своему комнату поджигать? Ну? В коридор вышел. Жги. Нравится, не нравится, что попало. Вот. И все. Раз. Да. Ну? Это для меня плюс, нет? Плюс. Не волнуйтесь, пусть поджигает. Пусть поджигает, конечно же, мальчик. Может, он потом пожарником будет, ну? Ладно, так и быть, уговорили. Так и быть. Ладно, меняюсь, хорошо. Так и быть, где наша не пропадала? Dejaré de orar mejor la risa, risa es cosa buena pa'l dolor. Nunca pares de soñar, es buen remedio para el corazón. Deja las buenas con llaves guardadas en cajón y los problemas del alma tirados en un rincón. Bota el rincón a la basura, ponle sabor, si no la vida se pone muy dura. Deja de llorar, mejor la risa es cosa cosa buena pa'l dolor. Nunca pares de soñar, es buen remedio para el corazón. Deja que el viento se lleve los malos momentos. Ole la vida, pasión y sentimiento. Cierra la puerta, la cara, la amargura. Ole sabor, si
si no la vida se pone muy dura. Deja de llorarme con la risa es cosa buena pa'l dolor. Nunca pares de soñar, es bueno y me remedio para el corazón. Cosa buena pa'l dolor. Nunca pares de soñar, después de mi remedio para el corazón. Deja de llorar mejor la risa es cosa buena pa'l dolor. Nunca pares de soñar, después de mi remedio para el corazón.